Переключатель КВМ АТЕН CS9138 БУ, бывший в употреблении. Значит, комплект состоит из самого устройства, уголков для установки в 19-седьмовую стойку. Вот они. Раз, два, три, половинка четвертого. Ну, фактически устанавливать можно. И блока питания. Вот он, блок питания, новый. Васата 9 вольт 0,6 ампер. В 2 раза более мощный, чем штатный был. Штатный был на 0,3 ампера. Еще входили, соответственно, в комплект бумаги, инструкции и буклет производителя. Их нету. То есть он без коробки и бумаг. А так фактически, кроме бумаг, все есть. Внимание, кабеля в комплект не входили. Покупались отдельно, покупаются. Нужны вам длины. Значит, вот передняя панель. Тут логотип ATEN. Индикаторы. Надпись Master View Plus KVM Switch. Reset Power. 2 индикатора. Маркировка модели CS9138. Вот задний торец. DC 9 вольт. Это получается для питания. Вот эти все штекера, разъемы. Значит, на днище имеется маркировочная наклейка. Model Name Master View Plus KVM Switch. Model Number CS-9138. Power Input DC 9 вольт 300 мА. Так. Значит, подключаем питание. Вот. Power загорелся синим. Вот. Переключаются зеленым, оранжевым. Эти индикаторы на передней панели. Все. Остановились. Он ни к чему не подключен же. Просто питание подаю для проверки. Так что, повторяю еще раз. Заводской комплект состоял из самого устройства, блока питания. Он заменен на новый, в 2 раза более мощный. Уголков для установки в 19-дюймовую стойку. Ну вот они есть фактически. 3, половинка четвертого. Инструкции буклета, то есть бумаг, их нету, ну и коробки, ее тоже нету. Очень крепкое такое брутальное устройство в тяжелом металлическом корпусе. Очень крепком.